Здравствуйте, я Бондаренко Вера. Сейчас живу в городе Краснодаре. Хочу поделиться своим результатом. У меня был кашель, очень сильный кашель, 15 лет, сколько я помню, может быть даже и больше. Вот я кашляла, у меня начинает першить в горле, и я начинаю кашлять, вот ни с чего. Кашляю, аж выворачивало меня все наизнанку. Даже бывало такое, что вот еду в автобусе, и у меня начинается кашель, и я просто выпрыгиваю с автобуса на первой остановке, чтобы прокашляться. И вот после продуктов от Женис у меня, кашель прекратился. И даже как-то я сначала не заметила этого, а потом думаю, почему я не кашляю-то? У меня кашля-то нету. Вера, а сколько месяцев вы кушали продукт, что он у вас прекратился? И кушала я продукт после 4 месяцев. То есть 15 лет и 4 да, месяца. Да, Ага, что хорошо. у меня кашель прекратился. Спасибо.